Полковник, взгляните на радар. Что там, сынок? Похоже на громадный... Шланг, что? Посмотри направо. О боже, смахивает на огромный... Где? Это не слон, это похоже на чье-то... Достоинство! Вот что вам нужно для встречи НЛО! Это длинный гладкий штырь, который мчится к нам в... Очко. Что это? Похоже на гигантский... Хуй. Не отвлекайся. Я засмотрелся на громадный... Деннис, вы называете его писька, пиписька или... Сосиска. Что это? Это штуки громадные. Яйца, шоколадные яйца. Кому? Боже, брат. Мой муж называет это... Одноглазый монстр! Подходите, смотрите на одноглазого монстра! Эй, что это? Похоже на большой Член Конгресса. Можно автограф? О боже, вот так штука. Такой большой. Я видела побольше.